Короче, из-за погоды у нас поменялись все планы. И сейчас Антон с Ромой остались дома, а мы с Вовой едем на рынок, докупим фруктиков, потом поедем купаться. Да? Вот. Так что пока такие планы. Накрылась у нас наша Красная Поляна, наши водопады, что мы там еще хотели. Все накрылось, короче. А дней все меньше, и завтра тоже обещают дождь. Что делать, неизвестно. Страдать и плакать. Значит, искупаться вечером. А тут оно, вот оно что. И как бы... Что делать? Что, кто купаться? Рома, как спалось? Отлично. Антон, Что? как спалось? Отлично. Вова, как спалось? Обалденно. Отлично. Сейчас мы позавтракали. И через 3 часа поедем в аквапарк. Парк. Поехали, значит, в аквапарк. Во-первых, мы застряли в реальной пробке. Во-вторых, у нас кончился бензин. А до заправки еще было сколько. И до аквапарка тоже. Поэтому ребята сейчас будут из канистры заправляться. Еще я вам не снимала, как мы играли в настольную игру. Сниму вечером, потому что мы не закончили играть. И там ромашка стоит. Мы доехали до аквапарка. И посмотрите, какой тут красивый закат скоро будет. Рома, как дела? Нормально. Антон, как дела? Отлично. Как тебе аквапарк? Палец выбил. Рома, что ты скажешь про аквапарк? Рекомендую не ходить. Рекомендуешь не ходить? Ты можешь вылезти через это сиденье, пожалуйста? А я не собираюсь никуда уходить. А что, нам все идти? Да. Да ну вас нафиг. А почему там? Мы приехали, вот как раз здесь выходим. Я спокойно и там вылезу. Короче, рассказываю про аквапарк. Мы приехали. Аквапарк говно. Спасло ситуацию только то, что у нас в билет входила жратва. И все. Ну, ты забрался на самый верх. На самый верх забрался, с разбега прыгнул на плюшку и мимо нее промазал. И полетел уже без плюшки. Вова, Ободрал все локти. а у тебя что А меня так расхерачило, что я вспомнил пару матных слов. Рома. Чё, Ну, а у тебя что? живой. Я За же- это. Вот, мы, короче, приехали... Блин, сейчас шлёпки еще потеряю. Так, а мы взяли сумочку, да? Да, мы приехали перекусить после аквапарка, несмотря на то, что нас там тоже покормили. Но нам этого не хватило, поэтому мы идем кушать. Чего там? Слышим папарацци. Я всех достану. Они будут водочку на двоих. Да, вы будете водочку на двоих.
А мы с тобой пиццу твою слопаем? Что за лодочка? Узнаешь сейчас. Наверное, да. Там есть какая-то. Скажи еще, что ты видео снимаешь. Да. Стоять. Решили. Лошара. Кать, не надо снимать. Это уже компромат называется. А я еще ничего не пил, главное. Да, он у вас там на... Это чай холодный. Ладно, черт с ним. Ничего не- 1 час просто отбавляйся, 1 час. А, Все, молодец. а это на разворот. Это на не туда волну. Ну и ладно, ничего страшного. Что это дорожка? Надо было ехать прямо. А что, навигатор поставь, может он нас опять волчьими тропами завезет. Ну, ты сказал, что ты знаешь дорогу. так? Нет, я знаю, как из Адлера выехать. Приехали пофотографировать. А что здесь происходит? Кто что видит? Миссия невыполнима, что-нибудь увидеть. А меня укутали, а они будут мерзнуть. Заботливый Антон дал мне кофточку. Там человек. Видимость тут просто никакая. Пошли к Ете в гости сходим. Рома, как дела? Отлично. Да? Холодно ли тебе девица? Ты знаешь, как это? Есть такие криоспа или что-то типа этого. Когда там вот холодень в
морозильник залезаешь, омолаживающая процедура. Ну, молодей давай. Да. Холодно, короче. Даже мне. Боюсь представить, каково им. Что я же сделал? Короче, мы собрались. Будем сейчас сваливать уже. Где там Ромик? Я в домике. Вот. Все, мы освободили апартаменты. Сейчас поедем в Мацесту на рынок чурчхелы купить. И потом уже до... Что там? Джугба? Не суть. Джубба вроде. Да, мне тоже кажется Джубка. В общем, короче, все. Отдых заканчивается. Остался один денечек. И то в дороге уже. Так что все. Неделя для меня прошла слишком быстро, а для них еще вообще 2. Да? Быстро же прошло 2 недели? Рома. Сложно сказать. Ну и не говори. В общем, все, пора домой. Мы заехали в Мацесту. Купили чурчхелы. И сейчас едем в следующее место, где мы остановимся на одну ночь. В Лазаревское. Нет, в Джуббу. Не помню, короче, я говорила. Ну не дыми ты мне тут. Вот. А еще я кушать уже хочу. Поэтому мы остановились, чтобы Вова сходил в магазин. Кушать хочется. Да-да. Хочется. А он только за водой пошел. Аж не что будем. Что у нас в багажнике осталось? Хлопья есть? Из еды помидоры, огурцы, пожалуйста. Сок. У нас, кстати, есть сок. У нас тут в этом пакете есть коробка сока. А мы ее назад в этот пакет кинули. И Рома, и Вова взял убогие чипсы. Кать, возьми, пожалуйста. Взяла, пожалуйста. Раздавила. Да, на кого-то расставила. Все смотрят, главное. Все тормозят, потому что все смотрят. Росавтодор. Вот фура так опасно лежит. Ее должны опустить. Прощаемся с морем до следующего года, надеюсь. Не клубничное, все правильно взял. Светящийся лоб. А ты можешь выключить? Всем доброе утро. Время 7 часов где-то и 10 минут. Мы встали для того, чтобы осуществить последний рывок и доехать до Москвы. И приедем мы где-то, наверное, в 2 часа ночи. То есть ехать практически сутки. Ладно, чуть меньше. И да, мы вот сейчас проснулись. Ну, мы с Вовой, по крайней мере, мы спали вот тут. В багажнике у нас тут было целое лежбище, надули матрас, нам было вообще вот так. А ребята разложили палатку, которую ночью чуть не унесло, потому что просто был дикий ветер. Он и сейчас есть, но он уже меньше и ничего не уносит. Я же вам уже, наверное, рассказывала, что мы без приключений никуда. Помимо того, что ночью был дикий ветер, и у Антона с Ромой чуть не унесло палатку, у нас с Вовой сел аккумулятор в машине. И сейчас мы собираем вещи, но нам очень повезло, что рядом с нами стоит вторая машина.
ну, поблизости с нами стоят еще такие же туристы. И мы в них сейчас прикурим и поедем. А пока мы пытаемся складывать вещи в багажник, не открывая багажник. Потому что мы его не можем открыть. Прошло 20 минут, а мы тут. Хватит болтать сам с собой. Говори со мной. Спустя час мучений мы все-таки завели машину. Ура! А дело было в сигнализации.